Funk Water Analog. Подвижная вода. Подобная вода создается так же, как и обычная, подчеркну, дешевая вода. Кроме двух нюансов. Во-первых, для подвижной воды используется текстура Moving Plane, любые другие не будут отображаться корректно. И во-вторых, Brush нужно превращать в Entity под названием Funk Water Analog. Рассмотрим ее свойства. Name. Имя необходимо, чтобы через команду Open или Close триггер приводил в движение воду, вверх или вниз. Start Position. Стартовая точка от 0 до 1 по отношению к переменной Move Distance, которая указывает, на какое расстояние будет перемещаться Brush. Кстати, если поставить там значение минус 1, то Brush будет перемещен на дистанцию, равную его собственной ширине или высоте, в зависимости от направления движения. Sound Start. Звук воды в движении. Хорошо использовать, если вода двигается по вертикали. Sound Stop. Звук остановки движения воды. Wave Height. Высота колыханий волны, когда вода в движении и на ней лежит какая-нибудь модель. Ну вот, в принципе, и все. В основном, такую воду используют для того, чтобы дополнить резервуар или осушить бассейн. Но все же не могу не озвучить недостаток такой воды. Визуально она отвратительна. У нее нет подводного тумана, да и отражения из кубмапов выглядят не самым лучшим образом. Что ж, наш урок, ваш лайк. Пока-пока.